Всем привет, ребята! Вы на канале TNT Fox. Сегодня будем запускать вот такие свистульки. Смотрите, сколько я взял. На сегодня очень много. Все хотели вот таких свистулек. Получите. Так, еще есть, короче, много пиротехники, так что давайте будем начинать. Так, установим первую партию свистулек. Так, вот. Обязательно, ребята, предлагайте что-нибудь в комментарии, что вы хотите видеть на моем канале. Так, вот так сделаем. Обязательно для вас буду это снимать. Вот, например, со свистульками. Почему бы и нет. Позапускаем сегодня свистульки. Так, сразу двойная будет. Даже, вот, смотрите. Отломим палочку, чтобы полегче было. Вот так. Так, первая партия есть. Давайте поджигать. Ух, далеко рвануло. Двойная. Вот, не полетела. Так. Что-то очень резко срабатывает. Давайте вот так. Прогорели, смотрите сколько. О, видите? Так. Какие-то бракованные ребята свистульки. Не знаю, какая-то партия или фирма, не помню уже. Есть контакт, еще осталось немного. Двойная. Смотрите, ребята, всю зажигалку обшмалил. Придется дома чистить. Так, закончились свистульки. Давайте вот такие петарды взрываем связками. Так, берем. Так, первая партия. Вау. Мега мощные взрывы. Одновременные. Так, берем еще.
Так, вторая партия. Класс. Так. Выбираем, чтобы еще повзрывать. Так, смотрите, есть вот такие приколюхи. Давайте их побросаем. Так, вот тут штатив. Вот так. Есть вот такая кобра. Гром. Так, выбираем еще. Так, что мы не взрывали, чтобы связочкой такого затестить. Вот, смотрите. Вот это сейчас связочкой бахнем. Так, давайте сначала мелочевку, чтобы ее не разнесло, чтобы мощными петардами не разнесло сразу, а потом мощные петарды связкой. Так. Погнали. Хотя тут Корсара 4 с эффектом, давайте лучше их по отдельности. Вот так, сразу два. Есть контакт. Так. Есть у нас тут P1223. Мощь, ребята. Так, есть тут К-05. Так, где бы его взорвать, давайте подорвем вот это. Вот так. Вот это, ребята, разнесло. Смотрите. Жесть. Так, давайте еще возьмем несколько петард бахнуть. Не будем затягивать ролик так. Чтобы еще такого взорвать. Треугольники мы не тестили. Давайте затестим два треугольника. Также на мощность проверим. Вот, возьмем ветки. Так, первый будет большой. Вот так вот. Так. Что-то даже не подлетело.
Короче, походу, ребята затух. Что ж, ребятки, вот такое видео получилось с ракетами. Повзрывали немного петард, ракет запустили. Думаю, получилось клево. Кто хочет еще таких видео с ракетами, пишите слово «хочу» в комментарии. Постараюсь снять для вас такой ролик. Возьму в следующий раз другие ракеты другой фирмы. Посмотрим, как они будут взрываться. Ставьте лайки, обязательно подписывайтесь на канал. Кто еще не подписан, подписывайтесь на второй канал. Ссылка будет здесь, а также внизу в описании. На втором канале выходят также крутые ролики с притехникой, как и здесь. Вы просто обязаны их заценить. Предлагайте, чтобы еще такого повзрывать, что снять. Нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новых видео. Смотрите, здесь 4 ролика, они тоже очень клевые, может быть, вы их не видели. С вами был ТНТ Фокс, всем спасибо за просмотр, пока-пока, до новых встреч.